Что это? Энергия ветра. Лопасти генерируют электричество, которое питает радио. Вижу. Я хочу построить большой. Понимаешь, такой, чтобы смог питать насос. Тогда засуха нам будет больше нипочем. Но чтобы построить большой ветряк, мне кое-что понадобится. Нужен твой велосипед. Тогда сработает. Люди умирают, понимаешь? Это спасет всех. Убери это с глаз долой. Пап, Убери это! Убери с глаз долой! Порой мечты — это лишь самообман. Это не мечта, пап.